Ребят, всех с добрым утром. Приехал на полигон. Ветер есть, но ветер сильный. Ветер не наших голубей. Наверное, буду, если подбрасывать, будут давить их. Но, тем не менее, устроим тренировку, погоняем. А там уже долго будет летать, недолго. Но я думаю, такое, пару минут и все, ветер их будет снизу давить, потому что ветер все-таки не наший. Позавчера хороший ветер был наший, то там голуби полетали по 2, по 2,5. Самое дольше там красный отлетал 2,40. Так что меньше разговоров, больше дела. Тут я наловил. Сейчас еще ящик принесу, там штучек 10. Так, сейчас туда он занесем. Да и набросаем. Такс. Первая голубятня есть. Ну, сейчас по классике жанра, я думаю, как всегда, немного в оттяжку, вниз придавит, и на этом полеты будут окончены. Или может совершиться какое-то чудо. Ветер сильный. Немножечко. Ну, невысоко. Высота может метров 100. И в оттяжке так же самое. Вот метров 80 это голубятня. Потому что первых штучек, наверное, 20 я кинул, они недолго. Минут 5 полетали. Все, на голубятне уже сидят. Гады еще эти. Сейчас поможет. Стороной прошел. Вороны, чайки беспределят полным ходом.
Позавчера, конечно, ветер был. Наши голуби отлетали на ура. Одного голубя только потеряли, сокол взял. Все, ветер давит. Ну ничего, для тренировки пойдет. Хоть немного подергается. Так, дружок. Сейчас он им даст просраться. Белка-то пускай. Голуби уже почти долиняли, последняя 10-я доходит. Некоторые есть, которые на 9-й, на 10-й, но пускай там линяет. Давит к земле, давит, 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 давайте боремся с ветром. Погнал, гад. Погнал, погнал, погнал. Достали они уже. Эти вороны. Двоечку отбил. Ближе к голубятне подошли, еще и вверх полезли.
прошлый раз так штук 50 стояло в точке. Вообще красота на синем небе. Камера немного подвела меня. Четверочка. Давай. Так, ребят, поставлю пока на паузу, пойду сейчас со второй будки наловлю голубей. Так, ребят, сейчас будем остальных набрасывать. Давит ветер и все. Что делает, зараза. Главное, ветер сильный и не скидывает никого.
Придавило прям к земле. Там еще шестерочка он лезет. Все тяжкий. Одного увидел. Это уже борьба с ветром. Немного круг их отбил от стаи. Да, недолго длились полеты, но ничего страшного. Все, ребятки, всем до скорых встреч.